Ну, не обошлось на палатке без маленького приключения. Вот. Бывает. Шлангочку сейчас поменяем, и все будет хорошо. Вот. К счастью, неисправность была вовремя замечена. Вот. Да, прямо вовремя. Поэтому это такая, да, вещь, которая легко. Поездка номер 2 продолжается. Интинская трасса, да, несколько дней спустя. Главное, чтобы тебя не снесло там. Это много. Красота. Да вообще песня. С погодой нам просто шикардосовски повезло. Погода, природа. Снега нет, главное, Рома. Он сошел весь. Красивые места. Не, я в Колыму влюбился. Не знаю, как ты, я никуда из Колымы не поеду. Вообще. Если только меня больного и немощного возьмут, да и увезут, что не смогу сопротивляться, а так нет. И Господни неисповедимы. Да я знаю, ну вот в планах у меня пока так. Не такой сильный поток. Ну, там будем посмотреть. Вот. Папа Рома накормил меня, себя и малышам вынес завтрак. Вот так, видишь, рисуют. Ага. Но они как-то к завтраку, так и до без. Они колбасы сожрали, говорят, иди ты нахер со своей. Ну и в завершение утренняя кофейная филигрань. Да. Ага, видно. Видно. Видишь, смотри. Угу. Вот. Вот так вот. А запах, да, вот. Никакое видео не передаст запах. И вот так Петрович меня пытает завтраками каждое божье утро. Чтоб я так жил. Кудесник.